Це відео запрошення озирнутись назад та згадати, яким був минулий 2013 рік для українського фондового ринку та його регулятора Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Отже, дивіться саме зараз про ключові напрацювання НКЦПФР у напрямі регулювання ринку, розбудови його інфраструктури, сприяння його розвитку та законодавчого забезпечення, і трохи більше. 14 жовтня 2013 року фондовий ринок України запрацював за новим законом про депозитарну систему, що якраз в цей день набрав чинності. Зміна стосується обліку прав власності на цінні папери та інфраструктури. Ринок отримав двох ключових гравців: національний депозитарій та розрахунковий центр. Ці установи здійснюють облік та кліринг відповідно, а самі процеси стали більш надійними, швидкими та комфортними для профучасників. создание центрального депозитария является важнейшим шагом для интеграции Украины в международный финансовый сектор. Как вы знаете, раньше в Украине было два депозитария, и требование международных депозитарных учреждений было для заключения взаимных кор отношений наличие одного с функциями центрального депозитария, то есть самого главного. И по сути в Украине в этом году будет запущен центральный депозитарий. Создание этой институции позволит иностранным инвесторам учитывать право собственности на украинские ценные бумаги на своих счетах у брокеров, депозитарных учреждениях за пределами Украины. С другой стороны, даст возможность украинским инвесторам иметь техническую возможность приобретать и учитывать ценные бумаги уже иностранные не пересекая территорию Украины, то есть на своем счету, у своего хранителя. Ну, вопрос дальнейшей реализации этой нормы, это, наверное, больше плоскости валютного законодательства, но сам факт, это событие свершится, свершится 14 октября этого года. Инструмент двойных реестров – это один из ключевых таких инструментов махинации на фондовом рынке, для того, чтобы доказать свои права ну и кого-то лишить этих прав. Депозитарная система, она исключает в принципе такую возможность. В небытие уйдет вообще даже любой намек на двойный реестр. Важным показателем того, какой оказалась эта реформа, является то, что она прошла, на мой взгляд, очень тихо. Все очень буднично, очень спокойно. Формування корпоративного законодавства триває не перший рік. Комісія спільно з учасниками ринку та провідними експертами активно працює над створенням зручних умов для діяльності акціонерних товариств. Головна мета цієї роботи запровадження надійних корпоративних механізмів та залучення інвесторів. Перша важна новація, яка там з'являється, те, що ми вводимо поняття корпоративний секретар. Мы считаем, что каждое акционерное общество, в котором больше 100 акционеров, должно иметь такую позицию. Корпоративный секретарь – это должностное лицо. Это лицо, которое отвечает за взаимоотношения между эмитентом и акционерами. Его назначает наблюдательный совет, то есть это прямое подчинение органам, которые, в принципе, представляют интересы акционеров на период между проведением собрания акционеров. Вот. И мы, в принципе, регламентируем формат функционирования данной позиции. Что водится еще? Ряд моментов мы актуализируем с точки зрения оценки акций, определения рыночной стоимости акций. В том числе в случаях, когда собственник, мажоритарный акционер, концентрирует более 50% акций, законодательно предусмотрено, что миноритарии имеют право предъявить акции к выкупу. Вопрос определения цен в таких случаях до последнего времени не был регламентирован. Вот мы вводим в принципе, регламентацию этого процесса. Плюс уточняется ряд норм. Мы вводим дополнительные требования по информированию акционеров о сделках с заинтересованностью, в случае если общество принимает такие решения. Ну еще ряд моментов таких более технических. То есть документ очень хороший. Я думаю, что парламент поддержит его. Появятся такие инструменты, как инфраструктурные облигации, концессионные облигации. Мы хотим расширить базу применения облигаций местных займов. Сегодня могут делать займы только города, но мы считаем, что такую опцию можно дать и областям которые имеют достаточно большие бюджеты, имеют проекты, которые могут финансировать, в том числе за счет привлечения заемного капитала. Ціонерний бум 90-х призвів до створення великої кількості компаній, більшість з яких нині не функціонують та не привели свою діяльність до вимог чинного законодавства. Завдання регулятора виявити такі товариства, навести порядок у цій царині, залишити на ринку тільки легітимні реальні діючі компанії, які будуть цікаві інвесторам. У нас в цьому гаду совпало кілька подій. Це вступлення в силу Закона про нас систему, до 17 октября, согласно которого все бумаги должны быть в бездокументарной форме. В связи с этим мы начали активно работать в отношении обществ, которые все еще остаются в документарной форме. С учетом новых требований закона, в случае неприведения такого общества в соответствие к требованиям, интересы акционеров могут серьезно пострадать. Поэтому остановки внесения изменений в учетную систему таких эмитентов у нас и носят массовый характер. Кроме того, у нас вступило в силу положение о критериях эффективности эмитентов, которое предусматривает шесть четких критериев, по которым мы можем работать. У нас вывешен на сайте комиссии уже реестр обществ с критериями эффективности. То ключевым критерием признание эффективности эмитента является его отсутствие по местонахождению, а остальные критерии являются дополнительными, второстепенными. Чем зручнейшее условие работы матиме рынок, тем эффективнейше он працюватиме. Цю істину комісія системно впроваджує в життя. Регулятор створив новий сайт, спростив процедуру перевірки профучасників, подачу звітності та оптимізував комунікацію. Оцінити правильність обраного шляху можна вже зараз за схвальними відгуками ринку. Перевірка строїться путем електронного запросу. Нам предоставляються документи. Ми ці документи визначаємо, аналізуємо Це дозволить і знизити нагрузку. на участников рынка, ну и не уронить, скажем так, качество этих проверок. За последние несколько лет комиссии было сделано довольно много для того, чтобы рынок стал максимально прозрачным и открытым для инвесторов. В частности, с нового года, с этого года Уступили в силу положения, которыми вводится фактически новая система мониторинга фондового рынка. Мы кардинально поменяли подходы к получению отчетности от профучастников. Теперь мы гораздо больше видим, гораздо больше замечаем. Ну и, соответственно, также и требования к лицензионной деятельности наших участников постоянно совершенствуются, постоянно разрабатываются. Если ранее у нас отчетным периодом, как правило, являлся месяц, квартал, год, то сейчас от большинства профучастников мы получаем отчетность в ежедневном режиме, ежеквартальном, имеем возможность сравнить показатели. В частности, честно говоря, можно сказать, что комиссия, наверное, и сама не ожидала таких весомых результатов. мы продолжаем реализовывать наш подход, заложенный еще два года назад, в плане облегчения для рынка прохождения проверок со стороны комиссии по ценным бумагам, усовершенствования подхода по выбору, скажем так, объектов для плановых проверок. Имеется в виду подход на основании оценки критериев риска. Такая э, реформация позволяет э, инвесторам, э, акционерам, лицам заинтересованным в участии в э, фондовом рынке гораздо более быстро получать информацию о деятельности э, профучастников, гораздо более качественно эту информацию анализировать и использовать в своей инвестиционной деятельности. Український ринок ще досить молодий. Представлені на ньому інструменти для інвестицій, користується популярністю та довірою. Проте розвиток передбачає розширення можливостей. Комісія щороку спільно з учасниками ринку пропонує нові варіанти для вкладання та примноження ресурсів, актуалізує роботу інструментів спільного інвестування, створює спеціальні ринки залучення капіталу. Все, що ми зробили, привело до значительного упрощення и созданию каких-то единообразных и понятных правил игры на этом рынке. Мы совершенно четко прописали, каким образом создается институт угу. совместного инвестирования. Мы совершенно четко прописали, что нужно для того, чтобы он функционировал э, качественно, э, чтобы эта деятельность была доходная и так далее, и так далее. В то же время очень серьезное внимание было уделено защите прав инвестора. Ведь институты совместного инвестирования ⁇ это особый сектор рынка ценных бумаг. Здесь речь идет о привлечении ресурсов физических лиц. Mm -hmm. Здесь речь идет о создании минимального объема рисков для людей, которые внесли свои деньги в эти институты, в эти компании, в эти фонды. Мы попытались сделать так, и я думаю, что у нас это получилось, что все эти процедуры, вся система защиты прав инвесторов, вся система регулирования взаимоотношений государства и участников рынка выстроены довольно просто и в то же время очень прозрачно, очень понятно и доступно для понимания ну, самых различных слоев населения, скажем так. Украинская биржа, мы с ней ведем диалог, наверное, полгода по созданию рынка привлечения капитала угу. и, насколько я знаю, биржевой совет одобрил, и они движутся в сторону там, создания инвестиционного комитета, который будет проводить первичный анализ компаний, которые будут допущены к торгам. А, ну, я знаю, что они уже общались с бизнес инкубаторами, общались э, скажем, с некоторыми стартапами, и я знаю, что есть заинтересованность со стороны стартапов в участии в биржевой площадки в привлечении капитала. То есть это не только юридически оформленные компании, но которые уже а, какую-то деятельность проводят. Историю, Или да, уже начали да. производить какой-то продукт. Да, есть какая-то короткая история. Стоимость таких компаний должна быть не ниже миллиона долларов. Ну, там, 8 миллионов гривен коллеги установили. Ну и, соответственно, желание привлечь не менее 8 миллионов гривен. Безумовно, это далеко не все надбания комиссии за минулый рик. Але наразі актуальніше говорити не про те, що було, а про те, що буде. Ключові завдання та пріоритети регулятора на 2014 рік залишаються без змін: це підвищення якості інструментів, вдосконалення механізмів захисту прав інвесторів, актуалізація норм державного регулювання і нагляду на фондовому ринку, та найголовніше сприяння якомога ширшому осмисленню ролі та місця ринку цінних паперів в Україні. как основного инструмента для залучения и перераспределения инвестиций.